Еще не убираем пока, да? Включи лучше на полную еще раз, пожалуйста. Сейчас эти права категории М. Убери руку, Денчик, убери руку. М. А1, А, Б, С. Все, пошел собрал. Да, сейчас. И чего, остановили, и то есть нельзя на мобильный? Да. Это хуйня какая-то. Я ему показываю документы о купле-продаже. Так, вот здесь где-то поклили.